Доброе утро. 11 декабря сегодня у нас по календарю. По народным приметам и по народному календарю сегодня Степановы дни. Если на Степанов день погода оттепель, то в ближайшее время будут затяжные морозы. Так, а сегодня у нас оттепель. И еще если на этот день приходится много сугробов, то лето будет урожайным. Но сугробов у нас вообще практически нету. Я пошел сыпать в кормушки птицам семечек, корм. Сегодня раньше получилось у нас работать, пройти домой. Вот и сразу пошел, переоделся и пошел как бы кормить птиц, сыпать. Ждать выходных не стоит. Вот, снег, как обычно, идет. А на улице температура воздуха на градуснике у меня 0 плюс 5 тепла. Полградуса выходит. Ну, конечно, ветер такой, что незаметно. Есть вот плюс или нет. Ну, не холодно, конечно, но все же так себе. Ладно, идем дальше. Ну вот, я дошел уже до первой кормушки. Насыпал им семечек. Вот. Уже чищенные, самим не надо трудиться, чистить. И пошел дальше. Встретил тут рыбака, спросил, лед толстый. Ну, он мне говорит, мелко, замыло все. Так я и не понял, конечно. Толстый лед или тонкий. Ну да и бог с ним. Идем дальше. Конечно, сегодня такая погода. Жесть, просто снег опять несет с ветром. Ну, плюсовая. У меня уже тут тропинки натоптаны. По навигатору мне до сюда примерно 3 километра будет до крайней кормушки. Вот. Это я время смотрел, 45 минут шел. И 45 минут обратно. Ладно, идем дальше. Так, ну вот, хожу к очередной, но как не очередной, к крайней кормушке. Вот здесь она хорошо. Ветром не дует ее. Все четко. Тут на той стороне реки стреляет, блин. Ну и посмотрел я по навигатору. Вот дятел полетел. Оп. Короче, 3 километра 950 метров от дома и до этой крайней кормушки. А я что-то думал 3. Нифига. Я в начале острова смотрел. Было 3, а не 3, а 2700. Я и подумал, думаю, как раз где-то 3 будет до сюда. А нифига себе. До сюда 3900 от дома. Так, ладно. Приступаем. Надо заполнить эту кормушку семечками. Так, ну все. Я тут насыпал с горочкой. Все четко.
Мышам тоже насыпал на землю. Идем домой. Миссия, как говорится, выполнена. Такой снег идет. Да, прибыло. Много, конечно, снега. Ну как немного, немного. Ну как-то уже тяжеловато, конечно, идти. Сейчас иду так не спеша. Я завел сейчас новый канал на Бусти. Переходите туда, смотрите. Там все хорошо грузится. Я это делаю, чтобы всем могли смотреть, доступно всем. Потому что YouTube то показывает, то нет. Все равно буду и на YouTube то же самое, и то же самое на Бусти буду заливать видео. Вот, завел тоже себе на Бусти. Я делаю так, чтобы там можно было всем смотреть, платить не надо. Я снимаю не ради этого, а просто мне интересно снимать и снимаю. Вот так. Ссылку на Бусти я скину под этим видео уже, которое сегодня у меня и выйдет. Ну, может, только ночью, если как загрузит YouTube. Он долго грузит. Так. Сейчас приду и сразу почти что сразу займусь этим видео. Ну, ролик короткий будет, потому что снимать особо нечего. Все одно и то же. Так что всем пока, до следующей встречи.